Всем привет! Сегодня я получила такую огромную посылку от своей давней подписчицы Ирины. И сейчас я ее распечатаю, и мы с вами вместе посмотрим за столом, что же в ней находится. Ирина мне присылала фото пряжи. Я знаю, что там должны быть бобинки, но в руках я их не держала, видела только фото. И сейчас, как я сказала, мы вместе посмотрим, что же в ней находится. Я уже распечатала посылку, а там вот столько красоты. Ирина написала мне, что это подарок, благодарность за мои мастер-классы, что мне особенно приятно, что вы пользуетесь моими мастер-классами. За это вам отдельное тоже спасибо. И, естественно, за пряжу. Сейчас я буду доставать все моточки и трогать, рассматривать, что же здесь такое. Так, 2 таких моточка. Так. Наверное, сейчас самую большую достану. Вот такая огромная-огромная бобинка. Так. Я когда видела их на фото, я, конечно, не представляла, что они такие огромные. Так, что здесь у нас написано? Ну, в других я вижу есть внутри какие-то наклейки, а здесь нет. Так, 1480, это, видимо, вес. Ну да, здесь 1,5 килограмма точно есть, она огромная. Ирина мне писала, что пряжа, состав 80% меринос, 20% па. Я не знаю, это относится к этой пряже или к той, потому что та пряжа, по-моему, одинаковая, только цвет разный. Сейчас я буду, конечно, смотреть это, пока я еще не доставала. Вот эта пряжа, похоже, что здесь шерсть тоже есть. На хлопок не похоже, потому что вот это с пайетками пряжи, это точно я знаю. Написала, что это пайетки на хлопке и что 240 метров на 100 граммов. Ой, какие они, вот эта бобинка, какие они мягкие. Просто не передать словами. Так приятно, и держать в руках очень приятно. И пайетки, знаете, цвет такой, вот бывает они рыжеватый цвет, бывает желтый, а вот этот прямо цвет золота. Я не знаю, как будет камера показывать, но в жизни очень красиво смотрится. И это необыкновенная мягкость. Я не сказала бы даже, что это хлопок. Здесь пайетки среднего размера. Здесь даже они разных размеров. Ух ты. Вот. Вот такие. Так. И мелкие-мелкие. Их даже не сразу я их увидела их. Вот, видите, вот такие миленькие-миленькие. Какая прелесть. Вот это да. И они то крупные идут, то мелкие. Очень интересная пряжа. Конечно, вот эту пряжу с этой сочетать очень даже будет хорошо в одном изделии. Толщина у них, конечно, разная, но можно добавлять вот эту нить просто как дополнительную нить. Она не толстая. Хоть она и 240 метров на 100 граммов, это за счет пайеток получается, что увеличивается метраж. А так она тоненькая. И при этом очень-очень мягкая, не похожа на хлопок даже. Вот так, если как трогаю, по ощущениям, да, похоже. Но именно мягкость вот эта вот не обычная для хлопка. Красотища. И, конечно, можно сочетать полосками, вязать то этим цветом одним, а потом полоски с пайетками. Мне кажется, это будет очень интересно. Чуть-чуть вот эта пряжа желтее, наверное, или просто светлее. Здесь немножко больше серого оттенка, здесь больше золотого оттенка. Но рядом они сочетаются очень хорошо. И, конечно, в изделии это будет смотреться гармонично.
Вот так скручиваю. Шикарно блестят эти пайеточки. И они, кстати, не жесткие такие. Обязательно попробую что-то. Здесь такое огромнейшее количество, что тут можно фантазии разыграться на полную катушку. Шикарная пряжа. Ровная, прямо вижу, что ровная-ровная нить. Но состав я не знаю. Так. Раскидала. Но они не сильно сыпятся, кстати, как вот у меня были, которые не на хлопке пайетки, те прямо сыпятся, а эти, они стабильные такие, очень приятные, даже не хочется из рук выпускать. И вот эта пряжа, я знаю, это носочная пряжа, а здесь есть этикетка. Так, у меня свет немножко в другую сторону. Вот так написано. Я, конечно, не разбираюсь. 4000. Это, наверное, 400 метров на 100 граммов, да? Очень приятная пряжа, но цвет какой-то, просто красота. Я даже, говорю, не знала, что сочетание сиреневого с таким ярко-зеленым так красиво будет смотреться. Но здесь все цвета яркие, сиреневый, но хотя розовый он не слишком яркий. Розовый немножко поспокойнее, очень яркий вот этот зеленый и яркий сиреневый. И общее сочетание получается красивое. Пряжа мягкая, она, кстати, отличается от классической носочной пряжи, например, Супервош, да? Она толще, мне кажется. Хотя если вот так растянуть, то она тоже тоненькая. Она пружинит. Очень приятная пряжа и имеет такую легкую пушистость. Классная пряжа. Обязательно повяжу из этой пряжи. Мне вообще есть такой пряжи, даже вот она вроде носочная, а мне носки из нее жалко вязать. Может быть, что-то другое связать. Ну, буду думать. Приятная, красивая пряжа. Огромное-огромное спасибо, Ирина. Так, дальше. Еще 3 бобинки, которые между собой чем-то похожи. Скорее всего, это вот один и тот же состав. 80% меринос и 20% па. Так, здесь тоже есть что-то написанное. Что-то вредничает моя камера. Так. Так, здесь все, что я понимаю, это 1800. Больше ничего. И колор 22-271. Цвет, я так думаю, это. А 1800 это, наверное, 180 метров на 100 граммов. Поправьте меня, если я ошибаюсь. Пряжа, конечно, шикарная. Она напоминает мне твид. Цвет, какой красивый цвет. Если связать что-то, какой-то кардиган, вот такой цвет будет здорово сочетаться с голубыми джинсами, правда? Классная. Так. Я вообще из бобинной пряжи вязала только однажды. У меня часто спрашивают мое отношение к бобинной пряже, но у меня особо никакого отношения еще не сформировалось. Я вязала, как я сказала, только однажды. Это на канале у меня есть кардиган из буклированной пряжи. Эту пряжу мне присылала моя фея, я тоже показывала в посылке. И та пряжа мне очень понравилась. Мягкая тоже такая и хорошо ведет себя в носке. Другой пряжи я пока не вязала. Вот теперь у меня, благодаря Ирине, появилась возможность попробовать и другую бобинную пряжу. И здесь, что мне нравится, эта пряжа, она не тонкая. Мне не очень нравится пряжа, которую нужно скручивать в 6-8 нитей. А я люблю вязать вот есть, а как в одну нить, какая она идет толщины, и такую вязать. Эта нить довольно толстая. Я думаю, что здесь, наверное, даже спицы 3,5-4.
если не больше, но это нужно пробовать. Сейчас, конечно, по ощущениям пряжа очень мягкая, но чувствуется пропитка. Конечно, я повяжу образцы, попробую, вернее, не попробую, а постираю так, чтобы отстиралась эта пропитка, и потом уже буду смотреть. Я обычно свяжу образец, и потом уже у меня какая-то идея возникает в голове. Здесь, конечно, идей много, потому что с такого тоже большого-большого количества здесь есть где разыграться. Можно связать и кардиган, и костюм. Здесь хватит пряжи. Огромное-огромное спасибо, Ирина, за возможность не просто потрогать и повязать образцы, а действительно связать какие-то большие изделия. Очень красивое. И я не могу понять, это как вкрапление или это просто цвет такой. Так. Ну, обычно, если твид, то они как-то немножко как выпуклые, да? Ну, вот здесь немножко, да, есть. Вот они выпуклые, но они не отрываются. Ну, что-то типа, да, даже твидовой пряжи. Очень красивая. Тоже нить ровная, хорошо скрученная. Из такой пряжи, я думаю, будет очень приятно вязать, потому что она расслаиваться точно не будет. Пушистенькая такая. Наверное, готовое изделие будет просто шикарное. Так, следующий цвет сейчас посмотрим. Вот такой необыкновенно яркий, красивый фиолетовый цвет. Я очень люблю фиолетовый. И вот такой насыщенный фиолетовый мне особенно нравится. И здесь тоже, кстати, вот вкрапления красные, коричневые, даже голубой какой-то, желтый. Вот так вот. Они не навязчивые такие, но они есть. Вот здесь, мне кажется, даже больше чувствуется пропитка на этой пряже. Или она толще, или нет. Ну-ка, так, здесь 3 нити. Вот, 2 одинаковые и 1 потоньше. Вот так. Вот это сама фиолетовая, вот эти темно-фиолетовые, это яркая фиолетовая. 3, а здесь... Так. Здесь то же самое. 2 вот таких и 1 потоньше. Вот. Тоже очень-очень красивая. Я уже сижу, у меня уже в голове рисуется, что можно связать из этой пряжи. Даже немножко вот мусор какой-то, прямо настоящая шерстяная пряжа. Но она не колючая на ощупь, такая мягкая, приятная. Но меринос, он не должен колоться. Вроде Ирина говорила, что эта пряжа не колется. Я вязала уже из пряжи состав мериносовый, где мериносовая шерсть, то мне не колется. Я думаю, что и это не будет колоться. Обязательно что-то попробую из этой пряжи связать. Можно какую-то кофточку связать. Так. Фантазия начинает разыгрываться, я от волнения забываю слова. И 3 вот такой цвет. Так, подвиньтесь немножко. Тоже такой нежный-нежный цвет. Также несколько разных оттенков. Но они так не бирюзовые, они больше уходящие в зелень, хотя здесь есть и такая как не бирюзовый, больше голубой. Голубой и разного оттенка. От желтого до темно-зеленого. Но он не сильно темный, здесь темного вы видите нет. Хотя вот я сейчас смотрю через камеру, кажется, немножко как бирюзу уходит. Нет, совсем нет, это больше такой салатовый, что ли, цвет. Не бирюзовый точно. Так, здесь сколько у нас ниточек? Думаю, это такая же точно пряжа. Так, да, тоже 2 одинаковые и 1 тоненькая. Очень интересно.
тоже чувствуется пропитка. Цифры здесь такие же. Номер цвета только другой. Ну, сейчас попробую показать еще. Вот так здесь получше видно. Тоже что-то 1800. Вот так. Интересно. Огромное-огромное спасибо, Ирина, за возможность попробовать повязать из такой пряжи. Обязательно что-то свяжу и обязательно буду показывать, что же я придумала. Даже не знаю, из какой первой пряжи мне начать вязать образец. Может быть, из этой. Ну, здесь, наверное, нет разницы. Можно... Вот эти три, по-моему, одинаковые. Состав одинаковый, только цвет разный. Можно попробовать с какой-то из этих и из вот этой. И попробовать их сочетать, как отдельно вязать полоски с пряжей с пайетками и как будет выглядеть, если их соединить. Я думаю, она не утолщит, потому что тоненькая. Это можно все попробовать, конечно. Ой, огромное спасибо, Ирина, за вашу доброту. Я желаю вам, чтобы вам ваша доброта вернулась в 100-кратном размере. Всего вам самого-самого доброго. Пусть у вас все сбудется, о чем вы мечтаете. Такая возможность мне предоставилась попробовать наконец-то вязать из уже разной бобинной пряжи, и чтобы у меня сложилось свое мнение какое-то, чтобы я когда мне будут задавать вопрос о моем мнении о бобинной пряже, я уже смогла конкретно что-то сказать. Я желаю и Ирине, и всем-всем-всем всего самого-самого доброго. Вяжите с удовольствием, здоровья, отличного настроения и до новых встреч в моих новых видео.